А вот здесь нарисуем речку. Будет здорово. Вот в школе все удивятся. У меня будет самый крутой плакат. Супер плакат. Я тут. О, Билимбек, привет. Ух ты, что это у тебя? Это мое домашнее задание. Плакат по основам безопасности и жизнедеятельности. Здорово! А можно я буду тебе помогать? Ну хорошо. Помощь никогда не повредит. Рассказывай, чего ты уже нарисовал? Сейчас все покажу. Вот, смотри. Здесь я нарисовал, как опасно играть со спичками. Может случиться пожар. А если увидел пожар, нужно сразу звонить 101. Это ты хорошо заметил, Билимбек. Идем дальше. Ух ты, какая красивая речка! Я ее нарисовал, потому что это опасное место. На речку ходить нельзя одному. Ага, можно утонуть. Не только. Если вода холодная, можно заболеть. Если на дне осколки и куски железа, можно порезать ногу. Если течение сильное, может унести. А если вода грязная, можно поймать инфекцию. Ого, как много ты знаешь! Это еще не все. Вот, смотри, нельзя далеко уходить от дома. А то потеряешься. Билимбек, помоги мне нарисовать, где не стоит играть детям. С удовольствием. Я думаю, не стоит устраивать игры на деревьях. Можно упасть. Точно? А еще нельзя играть в люках, колодцах и подвалах. Можно застрять. Готово. Билимбек, как ты думаешь, а базовая станция – это тоже опасное место? Неужели ты не знаешь? Не знаю. Наши говорят, что базовые станции опасные. От них идет излучение. Какие глупости! Базовые станции сотовых компаний не опаснее холодильника. Из курса школьной физики все знают про электромагнитные волны, которые излучают многие бытовые предметы, будь то лампочка или телевизор. Я знаю. Видя из окна антенну на крыше соседнего здания, бояться ее также не стоит. Ее вредное излучение практически полностью блокируется стенами домов и зданий. При этом мобильный телефон принимает хороший сигнал. Круто! А я и не знал. Теперь я всем расскажу, что базовые станции совсем не опасны. Плакат готов! Спасибо, Билимбек, что помог его закончить. Не за что, обращайся!